the top defenseman in last year's tournament. Ty DeLandria plays out in the corner. He got belted down by Dmitry Voronkov. Puck loose and fed across. Take it over the net. He has been simple and sensational. Alexandrov drops it back. And a race for it. That's blocked down by Zamula. Plays it across to Denisenko, being watched there by Dudas. Denisenko feeds that down to Alexandrov. Alexandrov back to Havanov. He holds and feeds that back. Zamula across to Havanov. Has a lane, waits. Being watched there by Ball, feeds it down. Voronkov, a centering pass. Across to come, Denisenko powdered down wide. Havanov knocks it down. 20 seconds to go on the Russian power play. Havanov loose behind the Canadian goal. Feeds that back to Denisenko. Denisenko back to Havanov. That pass disrupted by Dudas. The paint drops it out to McKayden. King's shot kicked up by Miftahov. Puck pulls it. Up ahead to Voronkov. Dmitry Voronkov working on McKayden. Pulls it right to the front of the net. Sends it back in front. That's the puck as Canada changes. Foot comes on. Picked up by Pilyenkov. For Puck Colson to Voronkov. He flipped that rink wide. And the return pass in his skates. He's bumped off the puck. And there's the slash. As he comes down over top. Goaltender who's taken over in the net, their best penalty killer. He's made four or five great stops. Now Zamula off the faceoff. Len has that ramp on. Voronkov wins the draw back to Zamula. Zamula to Denisenko. Voronkov posted in front, trying to shake off Ball. Alexandrov, a backdoor pass, and the shot by Havanov deflects wide. Havanov, centering pass, went off a skate. Flutie kicks it ahead for DeLandria. Can't knock it out. Now Flutie's got it short. Hicks in. Walks right in. Denisenko in, shoots, and Hofer got a piece of that. Denisenko feeds that back to Zamula. Now Zamula along Rishov. Tip scores! Alexandrov gets a piece, and the power play goal gives Russia a 1-0 lead. They're going to take a look at this, but this is a goal deflected out in the high slot. On for Canada. This goes wide. There might be a second penalty here. There is. They're going to move. It's going to be a 5-on-3 for Canada. On the save, and Voronkov moves it out shorthanded for Russia. In comes Voronkov. A long shot. Hofer knocked that away, but couldn't squeeze it. Tinko picked it off. And Ladison has it back. Hooks that to Foodie. And now Ball back with it. Ball. The official was making the review sign almost immediately. McMichael is up. Oh, it's in the top of the slot. They want this reviewed. Whether McMichael directs this into the net with his right foot or not. Well, I don't think so. Second penalty of the game for Voronkov as he just runs straight over top of Ty DeLandria. Veleno, Cousins, Lafreniere, Hayton, and Addison come out on the Canadian power play. Воронков сейчас здорово ставит корпус и продолжает контролировать шайбу. Вот так вот ушел на противоходе от защитника и бросает, но не точно. Так тянулся немножко Воронков к этой шайбе. Еще один бросок и не видит шайбу Грубец. 2-0. Рикошеты на воротах. Вот это да! Ну практически все реализует сейчас Акбарс. Думаю, что все к этому и шло. Казанцы по первой минуту как следует. Воронков снова достается Готовцу, но он уже сорвал свои аплодисменты после заброшенной шайбы. Воронков выше ворот, запускает. Но, конечно, там энергии полно уже. С Дедуновым успел Воронков потолкаться. Партнер в углу остался один, это Галиев. Здесь отловил Воронков Стася для выяснения отношений. И пошел там обмен достаточно серьезными ударами. У Стася как минимум два пропущенных таких очень серьезно. Но берет он захват. И не исключено, что закончит этот бой переводом соперника в партер. Освобождает ударную руку Стась. Арбитр нам переграждает эмоции. И вот теперь уже верх берет Воронков. И...
8:48 до конца второго периода. 1-0. Счет первого на табло в пользу авангарда. И бью его. Воронков под этим девизом проводит сегодняшнюю встречу. Его уже, по-моему, всем игрокам омской команды досталось. Вдоль борта туда за лицевую линию. Там Балдаев. Перехватывает Воронков. Это может быть опасно. Самбра. Это гол! Это гол! Дмитрий Воронков вот так пробивает Яниса Хана. В основное время. До конца которого, кстати, 4:15. Да, достаточно времени у Акбарса на розыгрыш большинства. Галимов. Ух ты! Она залетает! Похоже, это дубль Станислава Галимова. И уже 4-3. Переправил эту шайбу в сетку ворот. Бросал по воротам Галимов. Но Воронков катит первым. И как быстро в этой встрече все поменялось. Игрок обороны Казани. Вот момент! Ух! Мог все заканчивать Желунов. Сотая шайба в карьере в КХЛ в овертайме. А как могло быть красиво. Но Рейдеборн пока отменяет фейерверки в честь сотого гола Желунова. Воронков! Воронков ставит точку в этом матче, заставляя Акулова. Они будут получать игровое время. Игроки обороны казанской команды. Так, здесь Воронков уже такие прям совершенно недружественные обнимашки с Дергачевым. И это заканчивается удалением. Ну, сейчас посмотрим, в чью сторону. Может быть, обоюдный штраф. Вот мне почему-то кажется, что Воронков с Дергачевым драться не будет никогда. Почему? Не знаю, вот почему-то мне так кажется. Так, вот тут Воронков сбивает Пайгина с ног. Дергачев вступает за партнера. Отдельную камеру и следить за всеми его действиями. Что на скамейке, что на площадке. Да просто везде. Момент у Воронкова. За ковыки Акбарса. Сейчас атака 3 в 3, без численного преимущества. Воронков обостряет и забивает. Вот то, что нужно было делать. У шестерых защитников ни одного силового приема за две серии. Вот это интересно. А там Воронков отдувается за всех. Он сейчас срывает такие овации, будто шайбу в ворота забросил. Готовца нам бортанул.